Адоевский Сергей Михайлович, преподаватель Свердловской школы, Свердловской академии современного искусства. Вот даже трудно выговорить. Спасибо. Не устаю удивляться. То есть я думал, что я знаю уже большинство наших художников, почти всех, потому что работаю в этом бизнесе давно. И вот для меня сегодня открытие совершенно нового имени. И причем бывает, что сталкиваешься с художниками, которые носят по профессиональным, так сказать, своим качествам некий такой самодеятельный уровень, или, скажем так, еще находится в стадии становления и обучения. А в этом случае я столкнулся с художником, во-первых, профессиональным, и с точки зрения подготовки, и с точки зрения видения, и знания композиции, цветоведения, ну, всех технических приемов, необходимых для художника. И совершенно собственным видением. То есть здесь трудно найти какие-то аналогии, какие-то попытки кому-то подражать. Это очень важно и знаково. Потом я еще хотел отметить, что очень современная манера изображения. То есть, поскольку я постоянно езжу, участвую в различных европейских выставках и арт-фэе, и могу судить о развитии на сегодняшний день современного изобразительного искусства в Европе, для меня вот я могу смело сказать, что этого художника, его работы можно поставить в ряд современного видения искусства, по крайней мере, европейского. Это очень важно, и если у нас мы договоримся, то я надеюсь, во-первых, провести выставку работ Александра в галерее Екатеринбургской академии современного искусства, ну и, во-вторых, мы можем подумать о чем-то и дальнейшем, каком-то дальнейшем. Я поздравляю. Очень хорошая выставка, я думаю, что она будет пользоваться успехом. Спасибо.